С тестового съемка номер два. Сколько там? Часа 4 чи 5. Мы щедро наблюдаем за цим. Да, до прішка ще часа два-три. Ветер сильный Нам прыгнуть не дают Так что лежим, отдыхаем. У волошковому полі. У волошковому я сделал это Фу. кольцо на месте я плаваю, Вон там пацаны если вам видно не знаю кто еще Он там наш самолет далеко летает Он мой купол Целый. фу-фу-фу, слава богу все нормально падаю сказали выровняться на ветер, ветер туда тянем всю стропу и начинаем плавно поворачиваться Сейчас заднюю тяну. Блядь, тянем. Блядь, я куча. Заднюю тянем. Плавненько поворачиваемся. Плавненько поворачиваемся. Все тянем. Все тянем. Все нормально. Запаску разблокировал. Там пацаны приземляются. Там еще девочка. Так, главное будет в момент приземления цель же ноги закрывать это самое главное не забудь здесь там услам димон и надо будет скласть так, сказали мне стяну сюда тяну, чтобы он нагибался он правда не хочет нагибаться все равно тянет меня куда-то непонятно, не поворачивай или поворачивай Вон ребята снизу. Там внизу девочка. И Тимурчик. Конечно, я забыл Тимурчика показать. Тимурчика сюда. видео хоть пышется. Вроде пышется, может и не. Вроде пышется. Вроде пышется видео. 40 минут полет нормальный. Надеюсь, на деревьям не долечу. Надо стропу тянуть не поворачиваю. О, фу. Чур уже сработала запаска. Но, слава богу, я ее разблокировал. И чтобы я ноги вместе держал. Но я буду держать ноги вместе. Приземляюсь, бля, боком. Почему ж боком? Я же с тебя тяну, сволочь ты. Ты парашют неуправляемый, вообще пипец. Так. Неуправляемый парашют. Так Опа, земля рядом Выперло Ноги вместе Приземляемся Кувырок Оп, в передние стопы потянул чтобы только пролететь Вот и говно Пролетаем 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 Живые контакты Тянем стропу, тянем стропу, стропу, не улетаю, и не улетаю. Не, улет... не улетел. Не улетел. Все, я на земле. Я на земле. А так, падение было, можно сказать, нормальным. Теперь же надо смотать. Сматываем мы так, как нас учили. Вот так. Так, кольцо. Кольцо ни в коем случае не про... ⁇ Не про ⁇